Всем привет, акула! Ты знаешь, что отличает крысу от акулы? Крыса никогда не поставит лайк и не будет подписана на канал. Вот. Только самые крутые акулы подписаны на канал и ставят лайки постоянно. Так что выбирай тебе, кем тебе быть. А мы приступаем к видео. Ого. Hello and welcome to Brawlidays. Brawlidays? Does it mean gifts, Ryan? That's right. We have 13 free gifts and two brawlers, and one of those brawlers is free. Let's start right off the bat with our newest brawler, Byron. He is a sinister salesman. Это новый бравлер, да? He is also a support brawler. He is going Лёха, to be the third member of Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to boost you up or damage your enemies. Byron plays a little bit differently than our previous support brawlers. His attacks either harm the enemy with a damage over time, or they heal his friends with a heal over time. So exactly what you need in the right situation. And for his super, Byron will throw a vial on the floor that will damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend. Byron is a mythic brawler, and he will be available the day after the update. Он, походу, сейчас замедляет врагов. And of course, it wouldn't be Brawlidays without skins. In this update, we're gonna have Snowman Tick, Holiday Party Frank, and community-made skin. Skin на Фрэнка на Тика. From Supercell Make. And that's not all. There will also be a new batch of True Silver and True Gold skins for Daryl, Crow, Jesse, Tara, and last but not least, Tick. Coming in January, for the first time, we've got a duo showdown challenge, and if you win it, you can get Warrior Bow before anyone else in the world. And if you're not getting Warrior Bow for the challenge, he's available in the shop 1 week after. Coming to Bounty, we're introducing a Blue Star, which will prevent ties from happening. The Blue Star replaces the original star in the center of the map. Whichever team picks it up, in case of tiebreaker, wins. And that's as long as you hold the star. So watch out, if you're defeated holding the star, the enemy team gets it. In addition, we made a small tweak to Gem Grab. Now the game in Gem Grab ends about 30 seconds after the last gem spawned. And Siege's environment is now going to be Pam's Scrapyard. 8 animated pins for brawlers with this update. Прикольно. Present Plunder is back! Охереть. Trophy seasons now last 4 weeks and have less decay. That was a lot of stuff. Что там показали, я не понял, что там было. We've got gifts. Теперь, короче, starting today, we celebrate гемы, когда отчет, короче, 30 секунд идет. А, да, 30 секунд после последнего гема, да. A new gift in the shop every day. Yes, that's right. Every day. Now, Frank, what could be better than 13 presents? A new brawler? Better. Two new brawlers? Better. Oh, no, you didn't. That's right. While we have Frank distracted in the studio, we made our second brawler free! His name is Edgar, and he is epic. Edgar is an edgy teenager who works together with Colette in the gift shop. He wants to be cool and mysterious. Что-то типа Эль Прима, короче. Он своим плащом бьет. He's a fast melee brawler who attacks with his scarf, but he has pretty low health, which is why he also heals when he attacks. His super, very much like Daryl, charges by its health. Ну Эль Прима, чего? Ну реально какой-то... Он хилится как-то. Да. Он, походу, когда бьет, хилится. И яско что-то такое. Да нормально, вампиризм. Он жестче, чем Эль Прима. Да, у него вампиризм. Ну это по факту, как Эль Прима, только переработка. That's all for today. We wish you a happy holiday season. Thanks for giving us an amazing тот персонаж саппорт первый. Либо хилишь своих, либо бьешь других. See you in January. Hello and welcome to Brawl Talk. Золотые скины. Скины. You already forgot something. I did? Что такое? Brawlidays. Okay, that's a bad start. Не, ребят, мне понравился. Ой, ебать, онлайн. Я почти. Короче, не, мне очень понравился вот новый перс, который шарфом будет. Мне нравится геймплей. Типа то, что он такой ближник, прикольно бьет шарфом, напрыгивает, короче, хилится. Да не, прикольная тема. Мне второй... выглядит необычно. Скины крутые. Они объяснили, в чем смысл этой синей звезды. Чё? Это чтобы никогда нищих не было. У кого эта звезда будет в конце, допустим, даже если ничья, то ты выиграл. А то если звезда, то ты в начале самом, да, посередине, которая стоит?
Да, если ты ее забрал в конце, но у твоей команды осталось, но у вас одинаковые звезды, то вы выиграли. Ага, прикольно. Еще их больше не будет. А что ты говорила, что это про 30 секунд после последнего гема? Это 29, 29 гемов уже максимум выпадает. Ну да. После 29-го отсчет 30 секунд, игра заканчивается. Либо ничья, либо кто-то выиграл уже. Ага. Я думал, после того, как ты берешь вообще любой отчет, типа, ну, 10 гемов ты собираешь, у тебя отчет появляется. Да, дай переслушаю. Ну, скорее всего, это так, типа, если было бы 30 секунд, это был бы пиздец. А, да, они объяснили, что после 30 секунд, после последнего гема. Ну, типа, всегда же 13 минут шло, а гем исполнили сколько? 5 минут максимум. Испытание ага. будет в Шаде, да? Да, дольше. Дольше, да. А какой там подарок? Скин на Бо. А, скин на Бо. Ну, на это Бо типа, скин. Это типа изи, но, блин, в Шаде не хочется играть. Ну, там победа здесь дается. Ладно, я тогда буду заканчивать стрим. Короче, нас написали, что трофейные сезоны длится теперь 4 недели. Да? Ого. Месяц, да. Вот это вообще все жестко меняет, конечно. Очень. Да. Все да, обновление. Я, короче, обратил внимание, да, но я думал, что мне показалось. Все, короче. Трофейный сезон длится 4 недели и получаешь меньше очков звездных. Виталь, а что ты тогда делаешь? Типа? Садка. Это капец. Да реально, не, подожди, в следующем сезоне типа 50к опушить или что? Будет 43 перса, кстати, уже получается. Ну тогда. Подожди месяц, это капец, это в два раза больше. Ну надо... так я же говорю, может, Виталий, может сейчас пока этот проект как бы отставить и пушить на основе, пока у тебя там предсезон начать делать, нет? О, блин, капец, месяц. Это нужно на каждого. Виталий, подожди. Я же тебя могу жестко подсаппортить, у меня выходные, ой, каникулы будут больше месяца. Да это изи, 50к, ты что, гонишь? Ну, может и больше, мировой рекорд. Подожди, а сколько у меня на основе кубков? 40 с чем-то? Не. Не, там... 39 тысяч у тебя почти. Не, нормально, там сейчас кинет, у меня все равно будут более высокие кубки. Надо будет сейчас предсезон сделать, если... Не, серьезно, сейчас спокойно предсезон делаешь, и тебе уже на следующий месяц полностью месяц могу саппортить. Прям полностью. Там можно чисто всех апать на 35 ранг, получается. Наверное. Да, кстати. Да, можно так. Ну, там даже на 300, на 1300 будет этапаться. Да там будет изи 2к взять кубков. Сейчас по-любому 1000 тикс пушит 1055, так. Блин, капец. Сейчас так, знаешь, через пару месяцев у всех игроков минимум 30к кубков. Ну так и есть, скорее всего. Ну хотя, не, много кто будет лениться. Я думаю, там вроде там сбрасывать должны побольше, не думайся. Не факт. Типа. Ну там не было об этом ничего указано. Там просто сказали то, что вот сезон будет длиться столько-то. Угу. Ладно, короче, ребят, я заканчиваю стрим. Спасибо всем, кто смотрел. Стрим будет завтра, если что. Во сколько, не знаю, посмотрим. Ладно, я заканчиваю. Давайте пока. We'll be right back.